Однажды Бог собрал себя без слезы и окропил пустыри в своем саду. С тех пор цветут там бархатные розы, купая лепестки свои в пруду. Их утром солнце нежно озаряет, окутает теплом своих лучей. Луна их ночью светом одаряет, поет любовью ласковый ручей. Они обласканы божественной любовью, с особым трепетом Господь на них глядит. Быть может, для кого-то будет новью, но эти розы сам Господь хранит. А женщины, они так часто плачут от боли, от проблем и от мужских обид. И расцветают розы, обозначив, что сам Всевышний женщину хранит. Светлана Козицына.